Мифы о печах и каминах. Камин будет дымить. На самом деле грамотно и правильно смонтированный камин будет грамотно и правильно работать. И он не будет давать дым в помещении ни при розжиге на старте, ни в процессе работы и подбрасывания дров. Для этого должен быть правильно сконструирован дымоход, он должен работать с вашей вентиляцией заодно, должно быть достаточное количество воздуха. Но важно знать простые правила. Например, когда вы зажигаете камин, все системы подачи воздуха должны быть максимально открыты для того, чтобы камин хорошо разгорелся. И когда вы подбрасываете дрова, вы сначала приоткрываете дверцу камина немножко, потом уже открываете полностью, чтобы стабилизировалось давление, закладываете дрова и, соответственно, дальше топите.